Всем привет! Это обзор на кейкапы, которые я заказал на AliExpress и уже сегодня получил на почте. Эти кейкапы стоили 600 с чем-то рублей, и купил я их потому, что у меня сломались уже две клавиши Ctrl. Давайте начну немного издалека. Не так давно я купил клавиатуру механическую HP Omen Encoder Gaming на красных свечах. Обзор на которую был на моем лайв-канале. Можете посмотреть по ссылке в описании, если не видели. И там, прямо в этом обзоре, я рассказал, что я немножко изменил расположение клавиш на своей клавиатуре, чтобы мне было удобнее ею пользоваться. И я боюсь, что именно это привело к поломке моих кейкапов, а именно клавиши Ctrl. Давайте я покажу. Я буду брать, наверное, и прям вот так вот показывать. Прямо здесь. Итак, фокусировочку, пожалуйста. О, появился. Итак, сейчас, как вы видите, вместо клавиши Ctrl у меня используется клавиша Alt. И она расположена теперь должным образом. Потому что я побоялся, что снова сломаю еще одну клавишу. Но изначально... Опа, снялась. Изначально я сделал вот так. То есть я развернул клавишу вот этой вот скошенной стороной, ну как, не скошенной стороной, а наклонной стороной на себя, чтобы острые грани кейкапа не впивались мне в ладонь, когда я нажимаю приседание в игре. То есть я всегда, вот я играю, да, Half-Life, я нажимаю приседание вот так, вот этим местом моей ладони. И когда клавиша была расположена в оригинальном виде, в оригинальном положении, да, скажем так, то тогда, ну, вы прекрасно можете понять, она очень сильно вот врезается мне в руку. Такая форма клавиш была для меня непривычной, и я не мог просто вытерпеть вот этих неприятных ощущений и даже болевых ощущений от острой грани кейкапа, когда он расположен таким образом. Я сейчас уже привык. Сейчас для меня это нормально. Поначалу, я думаю, я бы тоже мог привыкнуть, но решил все-таки рискнуть и воспользоваться клавиатурой, скажем так, ненадлежащим образом. Ну и вот к чему привел этот ненадлежащий образ. Смотрите. Ура. Вот. Наконец-то. Я думаю, видно, что у кейкапа с одной стороны как бы целая, крестовина, с другой стороны отломилась. Я думаю, вы это видите. В общем, разломилась, и, конечно же, клавиша уже не держится на своем месте ни в оригинальном положении, ни в экспериментальном, которое я использовал, то есть перевернутом. Почему я сразу не отнес клавиатуру по гарантии? Ну, типа, гарантия еще действует на нее. Почему я не отнес клавиатуру по гарантии, если... как бы, ну, произошла поломка кейкапа, которая, как бы, ну, считается гарантийным случаем. Я решил этого не делать, потому что абсолютно очевидно, что я использовал клавиатуру ненадлежащим образом. Я перевернул кейкапы, что не предполагается создателями клавиатуры, и, собственно, вероятнее всего из-за этого они и сломались. Ну, то есть, вот, когда ты нажимаешь на клавишу в таком положении, наверное, точка применения силы изменяется. То есть, ну, ты давишь на клавишу не горизонтально, то есть не вертикально, да, а под углом. То есть получается, что под углом нажимаешь, и я думаю, это могло повлиять. Ну, то есть я ненадлежащим образом немножко использовал клавиатуру, поэтому я думаю, как-то глупо нести ее по гарантии, сдавать или ремонтировать. Да и это столько времени займет, мне настолько лень, вообще нереально. У меня был вариант взять и клавишу Ctrl приклеить на суперклей. Но я подумал, что это, наверное, плохая идея. Потом я ее снять не смогу никогда. И вдруг еще клей затечет в свитч, в переключатель. И я, собственно, потеряю возможность вообще пользоваться клавиатурой, это будет полный пиздец. Я решил суперклей не использовать,
А купил кейкапы, на которые мы сейчас с вами будем обзор делать. Кейкапы непростые. Я искал сразу же, ну, типа как бы более оригинальные. Вот HP, да, вот у меня клавиатура HP Omen, они вообще кейкапы не производят. То есть, можно сказать, что нельзя заменить поломанный кейкап оригинальным кейкапом. Вот. Можно только какими-то другими. Я видел, там была фирма Dark Project. И Dark Project продает кейкапы сразу на всю клавиатуру. Вот все, ну, вот эти 105 клавиш, да, или сколько. И по цене 2000. Во-первых, зачем мне все клавиши? Я думаю, что они мне точно не пригодятся. И такая цена огромная просто за кейкапы, как треть моей клавиатуры. 2500 там. Там 2500 в DNS. Других вариантов я не нашел. Я не нашел, где можно найти просто один-единственный этот самый кейкап на Control. Такого, они так не продаются. И мне пришлось на AliExpress покупать небольшой набор, который меня устроил. Сейчас он, кстати, подешевел. Сейчас он вроде уже 500 рублей стоит. Ну, ладно. Я тогда был как бы в тильте. Мне нужно было срочно купить кейкапы, потому что я на тот момент, когда у меня сломались оба контрола, то есть объясняю еще немножко объясняю. Как вы видите, у меня вот сейчас снято 3 кейкапа. Правый контрол я перевернул, сломал, убрал. Взял потом... Ой, левый, то есть. Прошу прощения, левый. Потом взял правый контрол, переставил сюда, перевернул, сломал. И я уже подумал, все, у меня больше нет контролов, я больше не смогу играть в Half-Life. Но мне подсказали, что клавиша Alt, вот, клавиша Alt имеет точно такую же форму. И да, она чуть-чуть меньше, но в целом имеет такую же форму. Я установил Alt уже должным образом, и вот посмотрите. Alt, установленный должным образом, не ломается. Вот, до сих пор целый, хотя уже прошло сколько времени. Вот, поэтому мне нужно заменить 2 контрола. Вот, 2 вот таких контрола у меня сломалось. Один сейчас в моей руке, второй где-то там на столе. Вот. Я купил наборчик, в котором содержится много всяких клавиш. По поводу качества ничего не знаю, я особо о качестве не думал. Я просто увидел, что написано пластик, а я адрес... Нафига тут мой адрес указан? Ну, ё-моё. И мой телефон. Неужели мне придется монтировать видео? Я уже спалил свой телефон? Черт, я об этом не подумал как-то. Жесть. Ладно, о чем я говорил? Качество, не знаю, там было указано, что какой-то пластик используется, как PBT он назывался, пластик PBT или что-то такое. Ну, в общем, его название вещества, да, из которого сделаны кейкапы. И я посмотрел, вроде бы из этого же вещества делаются кейкапы для оригинальных клавиатур. Оригинальные кейкапы от клавиатур известных брендов. Ну вот, в общем, это Китай какой-то, ноунейм магазинчик. Итак, смотрим. Я порвал пакетик серый, типичный серый пакетик. Из Китая все упаковывается. Итак, разноцветные кейкапы и правда мне приехали. Давайте их вывалим. Так. Ну, звенят. Звенят довольно прикольно. Давайте понюхаем. Да. Запашок не сильный. Ну, такой, чуть-чуть пластиком пахнет, но не сильно. То есть это не ПВХ. Так, смотрите, как интересно здесь у нас. 2 желтых шифта. 2 желтых шифта. Вот у него 3 крестовины. И они разной длины. Эти шифты. Дальше. 1 альт. Крестовины такие, ну, вроде неплохие крестовины. Ну, выглядит точно так же, как оригинал. Сейчас мы будем сравнивать с оригиналом. Один альт, 1 функция, еще какая-то клавиша. Все одинаковые, кстати. Они все одинаковые, за счет чего я смогу их менять бесконечно. Несмотря на то, что у них... Прикол.
Несмотря на то, что у них разные рисунки и надписи на клавишах, я смогу все равно ставить их взамен сломавшегося контрола. Мне вообще без разницы. Они все одинаковые просто, вот я к чему. Они все одинаковые. Итак, 2 контрола одинаковые красные, 2 альта одинаковые фиолетовые, 2 вот этих и 1 функция. Ну, слушайте, это прям набор всех... Это чисто набор вот этих вот функциональных клавиш, или как? Ну, вот клавиш, которые вот по периметру идут. Только нету клавиши Tab, нету клавиши Caps Lock и Shift, ну, BTV Shift другого размера. Вы можете понять, что у меня Shift коротенький на клавиатуре, тут Shift большой. Хотя, стоп, Погоди, а я могу снять соседнюю клавишу и установить вот этот Shift? Слушайте, я сейчас подумал. Я могу вот эту клавишу снять и установить вот этот Shift. Тогда будет нажиматься сразу 2 кнопки. Я вот так подумал. Будет сразу нажиматься 2 кнопки. Ну, наверное, это плохо. Ведь я буду нажимать Shift, и он начнет печатать. И я дурак. Зачем? Это надо кейкап... То есть нет. Надо переключатель вынимать. Если бы я мог вынуть вот этот переключатель... ну тогда... Как он будет держаться-то? Ладно, я дурак. Забейте. Короче, Shift просто. Shift вот, правый. Вот. Вот, да, он подходит по размеру. Одинаковый размер. Типовые размеры. Фокусировка страдает, сори. Типовые размеры клавиш. Вот Shift полностью совпадает. Можете заметить. Хотя он чуть-чуть длиннее. Но я думаю, что это не проблема. Это такая мелочь вообще. И то, что он другого цвета, мне реально абсолютно пофиг. И то, что через него не будет подсветку видно, вообще пофиг. Это настолько незначительно, настолько неважно. Главное, чтобы у меня пробел не сломался. Я вот подумал. Главное, чтобы еще пробел не сломался. Потому что я его тоже перевернул. Пробел-то у меня тоже перевернут. Придется еще кейкапы заказывать. Так, по качеству. Так, давайте я попробую сжать их. Давайте я попробую сжать эту клавишу. Кейкапчик. Ну прочно. Слушайте. Даже не гнется. Давайте я оригинал. Вот. Давайте сравнивать с оригиналом. Вот. Оригинальный Ctrl. Оригинальный Ctrl и китайский Ctrl. Итак, вот смотрим. Вообще отличие есть, конечно. Здесь пластик такой матовый, а тут, тут он такой серый, а тут белый. В общем, видно, что разница есть. Но вроде бы материал должен быть одинаковый. Что интересно еще, смотрите. Здесь крестовина, то есть вот клавиша усилена вот этими пластмассовыми перегородками влево, вверх, вправо и вниз. А здесь на китайском только вверх, вправо и вниз. Вверх, вправо, влево. То есть одной перегородкой меньше. И, конечно же, ширина клавиши. Этот Ctrl не такой широкий. Я думаю, для меня это не будет проблемой. Я уже пользовался Alt. Так, ну-ка попробуем эту клавишу сжать. Тоже не сжимается. Я вот давлю. Что это не сдавливается, что это одинаково. В этом плане одинаково прочно. Я не вижу разницы. Дальше форма. Форма и направление. Так, смотрим. Уклон. Даже вот так переверну, чтобы было более наглядно. Смотрим, как она уклон. Так. Смотрим. Вот. Попробуйте оценить уклон этих кейкапов. По-моему, одинаково. Вот я прикладываю палец. Одинаковый уклон. Высота. Давайте высоту вот так вот оценим. Вот. Так. Высота. Форма одинаковая. Не знаю, как они их производят, но форма одинаковая. Высота чуть-чуть больше. Окей, высота чуть-чуть больше, ширина чуть-чуть меньше. Вот, собственно, и все. Что ж, я беру для начала... и сравним еще с клавишей Alt тоже. Клавишу Alt сравним с клавишей Alt. Да, опять же. Клавиша Alt китайская чуть выше. Чуточку выше. А ширина у них вот абсолютно одинаковая. Ширина вот у этих абсолютно одинаковая.
Ну, материал... Материал, может, все-таки отличается. Может быть, все-таки тип пластика, maybe, отличается. Ладно, давайте Alt верну, где он был. Вот этот. Все. Больше он нам не понадобится, этот Alt. И установлю 2 новых Ctrl. Ну, даже с надписью Ctrl. Вот эти все оставлю клавиши про запас. Потому что они все взаимозаменяемые. Я могу поставить любую из них, если сломается. Даже Escape у меня есть. И Shift есть. Ну, все это оставлю. Так. Ну, давайте. Очень интересно, как он сейчас встанет. Опа. Не налазит. О, получилось. Получилось. Фокусировка, ну ёб твою. О, спасибо. Более-менее сфокусировалась. Так. А, уже все. Ну вот и все, собственно. Ну вот и все. Да, он чуть-чуть уже. Видите? Вот идет ровно, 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 ровно. Оп, чуть-чуть уже. Ну, вообще, ну ладно, пофиг. Я уже так играл, то есть я уже так играл, я никакой разницы не почувствовал. Там 1 миллиметр это длины. Ну и давайте второй тоже установим. Второй тоже. Я не вижу в этом проблем. Ну, то есть для меня. Я доволен пока что. Ну, то есть я же не знаю, насколько надежный пластик, да? Maybe я буду играть, и он даже вот в такой позиции сломается, кейкап. Тогда я буду недоволен. Но пока что я не могу ничего сказать, я вам ничего не скажу по этому поводу. Так. Господи, не насаживается. О! Получилось. Да, подходит, действительно. Действительно, все подошло. Теперь, видите как, вот эти кнопки красные и контролы красные, но они больше не светятся. Они больше не светятся. Но Ctrl всегда на ощупь, потому что он с краю. То есть Ctrl всегда на ощупь ищешь, потому что он с краю. Короче, это вообще не проблема, но цвет сочетается. Ну, короче, вообще нормально. Все, ну-ка. Я не могу оценить, выше он или ниже. Вроде такой же ровно. Может быть, ну чуть-чуть выше вот. Я попробовал. Ну, давайте вот так посмотрим. Чуть-чуть выше, да? Чуть-чуть. Чуть уже, чуть выше. Ну, действительно совместимы, все как было сказано. Ну, слушайте, давайте так, если сломается кейкап, то я напишу в комментариях к этому видео. Ну, когда он сломается, через месяц, 2, 3, 10. Когда он сломается, я напишу в комментариях под этим видео. И вы узнаете, если он сломается. Собственно, а вот это видео я скину в комментарии под моим обзором на клавиатуру, чтобы люди были в курсе, что, ну, такая ситуация все-таки есть. Как бы мой обзор пусть будет более полноценным, даже так сказать, с комментариями спустя сколько уже 5 месяцев, 4-5 месяцев прошло, ну, 4 точно. Люди будут знать, что кейкапчик все-таки вот заговнился, но надо учесть, что я его переворачивал. Ну вот, собственно. Ну, шатается, но шатается это кейкап. Я думаю, что этот кейкап... наоборот, то есть переключатель сам. Я думаю, что этот переключатель самый-самый претерпевающий на себе самые большие нагрузки. Потому что здесь вся ладонь задействована при нажатии. И это очень часто нажимается. Очень часто. То есть всей ладонью. И вот когда спидранишь Half-Life... приседание нажимается невероятно часто, просто нереально часто приседаешь, почти как банихоп, вот, почти как кнопки AD, так и Ctrl. То есть вот это самые часто нажимаемые кнопки. Вот. Ну что ж, буду надеяться, что будет хорошо. Теперь меня уже не волнует то, что она острая, ну типа, теперь мне уже пофиг, я как-то привык. Уже как-то плевать стало. Я не буду больше переворачивать. Мне стало очевидно, что если перевернуть Ctrl, то он ломается. Ну хотя у меня теперь столько запасных, вы посмотрите. У меня теперь столько запасных клавиш, что я мог бы и перевернуть. Не, ну давайте переверну
Типа у меня и так куча запасных, почему бы и не попробовать? Я все-таки переверну и буду пользоваться перевернутым. Ну-ка. Снимается туго. Ну-ка, как кейкап-то сам. Не, ну так-то что ему будет? Не, ну тут вот немножко потрясывается. Ну ладно. Наверное, так должно быть. Все-таки попробую еще раз перевернуть. Чисто уже ради эксперимента. О, нормально. Вот так и будем.